Геннадий Коневский. Приветствуем. Здравствуйте. Первый день я в Чебоксарах, первый раз на фестивале и сразу выступаю. Спасибо Алёше и всем организаторам. В небе над Коломяки, в море под Миссалонки, в медленной мешанине, не разгрести до ныне всех этажерок звенья, всех кораблей обломки, слабые их потомки, ветхие их постромки, сны их и сновидения, пны их и упования, сны их и целования крестные перед битвой, клятвы, ботвой и бритвой, что чьему сердцу ближе. В после каком Париже, в перед двойном Берлине, западном и восточном, взмешан, измерен, найден каждый объятый жаждой маленьким и непрочным. Призы не призывался, прибыли не привлекался, будешь или не буду, просто хранить потемки, перебирать в котомке глиняную посуду, каждый себе немногий лапками машет серый, каждый себе убогий, циники, педагоги, клиники, местологи, книжники, фарисеи. Смирно говорят вам штафирки, внемля аргументом и фактом, я служил шталмейстером в цирке, я давал воды элефантам, а когда печальные звери уходили в ночь по четыре, я стоял на стреме у двери воровской фонарик придыря. Помните змею недотрогу? До сих пор директор икает. Я служу зеленому богу, ваши рядом с ним отдыхают. Цейсовские стекла в порядке, голуби идут по карнизу. Маленькие львы и лошадки поздравляют бедную Лизу. Где будет можно, я тебя предам. Не зря же я потерянный природах пел гимны деревням и городам и получил спасение на водах четвертой степени с мечами по бокам. Не я один, все время таково лжецы, полипы, мелкие простуды, что расстрелять бы через одного, а прочих за обман и бой посуды приговорить к большому ничего. Теряет листья медленный конвой, твердеет в небе корка соляная, а камень, что лежит под головой, с него открыта будущность иная, он хладный, бессердечный, деловой. Таков я буду через 200 грамм в конце стола, где договор подряда, где легкие свистят, где воздух в хлам редеет, где летучая армада, где будет можно, я тебя предам. На сосновой даче игра в лапту. Сын наркома в белом стоит, цвету хочет рыженькую вон ту. Теплоход плывет по стеклянной реке, два бурка его, два кула перке, малый шрам на ее руке. Машинист поет и уходит в рейс, старший мастер звонко стучит о рельс, послезавтра его арест. Человек идет вдоль проезжей любви на закат, на левый берег Невы, он в тени своей головы. У собаки боли, у кошки боли, у страны моей заживи. Небо раскрыло свой зонтик над молчаливой толпой. Девочка, здравствуй, я зомби, даром, что тихий такой. Вот я руками цепляюсь за молодую траву, вот я встаю, улыбаюсь, делаю вид, что живу.
осенью раскладывали по отдельности письма, страховой полис, и играли то, что нашлось в холодильнике «Битлз», «Криденс» и «Роллинг Стоунс». А зимой надо бы на кухне за полночь письма перечитывать, пить вино с ней, задавать вопросы, что такое запонки, это для манжет, но их уже не носят. Говорят, что ходит меж пространством и временем медленный трамвай на четверо суток. В нем простая искра добывается трением, чтобы разогнать подступающий сумрак. В нем еще играет чуть слышное радио из смешного ящика с надписью «Ригонда». В нем еще Чайковский ездил к Вивальди. Так и появились времена года. Проснешься на листке туман, и на виске туман, привстанешь на мыски туман, неблюдский туман. Проснешься тихо, как в раю, но громко, как в аду, тупое сердце кокоду стучит, не узнаю. К обеду время разойтись, туману разойтись, направо-налево разойтись, навеки разойтись, но не от того, кто мог сказать иные времена и фразу «влажная страна» по капельке связать. Тогда мы проросли бы вниз, как нефть стволами вниз, все улицы вели бы вниз, огни горели вниз, овраги, полные воды, плывут плоты домой, шумят под каменной Москвой подземные сады. Славно поют мертвецы стимпанка, выпуская в медные трубки нагретый воздух, укрепив оболочку на круглой раме, поскрипывая шестернями и штуцерами, поигрывая клапанами, неся на носу фигуру в стальной панаме. Нас, местных жителей, эти звуки заворожили. Вот и стоим мы за гаражами, железной стеной, отгороженные от жизни. Нас позвали, а мы и не возражали. Славно встают мертвецы стимпанка, медной округлой суммой, початком голым, в усиках, паутинках, нитей и лестниц, в гробе стрекоз, большеглазых железных лестниц, из-под земли, пропитанный солидолом. Местные жители замерли в напряжении, с медными лбами, с открытыми ртами. Чудо, как они воздух секут винтами, чудо, как стреляют на поражение. Люди выпьют и вскоре поют, завершая полночный уют, закрепляя разреженный воздух на гвоздях этих слов идиотских, ткут их тайные текстовики, лепетальные крестовики, отрешаясь от истерики сцен, кто строители призрачных стен, состоя из воздушных полотен, материалах так рваны и плотен, им вольно попадать мимо нот, их иная мелодия гнет. Я стою твой забытый, посыльный, я пою твой смешной и бессильный. На 100 лет опоздал звездолет, мама дальняя не заберет. На тропинках межзвездных высот нет следов нашей Родины пыльной. Сон напоминает его игра. Вентиляторные дуют ветры. Что ты заладил? Жара, жара. Это, говорю, вертоград пресветлый, зной перетекающий из вчера в медленное завтра, как полк ракетный возит на параде под шум офсетный толстого железного бога Ра. Это дирижабль пролетел над мостом, на борту имея клинописный лозунг. Это все имперское входит в дом, длится, не кончается, потом, жженая резина, стоячий воздух, в глиняных костюмах, в песке речном, та же благодать, что и в виноградных лозах. Умираешь, впрочем, ты всегда мельчил, сочинял ненужное, кривлялся сзади, сложными движениями достают мечи,
Лучший балетмейстер год их учил, дай мне церемонию взглянуть, не кричи, не спугни забвение Бога ради. Выпивает, не утирая рот, но ему положено быть счастливым. Вот сейчас он медленно запоет про грозу, прошедшую над заливом, про слепящий никелем бензобак, про литое солнце из пушки в полдень, как умеют Юрьев и, может, Пормин, Тарантеллу пальцами на губах. И тогда закружится возле ног ржеватым псом, золотистым смерчем, лютеранский враг, левантийский бог. Этот ветер с моря не даст прилечь им, понесет в притон, а потом в шалман за еще одной, а тогда уж баста, за монетой медную нагибаться, от сухого корня сходить с ума. Так в дыму от выстрела Аранзон не упал, а будто идет по свету, над заливом ходит, гремит грозой, подбирает, ловит свою монету. На пределе счастья блестит слюда, шелестит вода, голубеет глина. Жизнь уже наполненная корзина, смерть еще нелепа и молода. Здесь упоминается замечательный петербургский покойник, к сожалению, поэт Олег Аранзон, неподцензурный, так сказать, плеяды и нынешний в какой-то мере его последователь. Леонид, извиняюсь, да, нынешнего последователя, Олег Юрьев и Алексей Пормин. Что вы взяли? Лимон и шоколадку. А коньяк у Стасыча и у Горьки. Тот, кто знает последних времен повадку, тот вдыхает радостно дым их горький от четвертой платформы в город Горький, нижним именуемый, для порядка. Потому что есть еще Горький верхний, то есть горний, не от дольнего мира. Ангелы тоже плачут там на поверке утренней, когда Бог проходит мимо, поднимают флаг из небесного дыма, разливают сладкий спирт в манерке. В нижний Горький, на верхней полке. Слышишь, стучит, это ходят ради тебя, незаметные богомолки, пишут прерывистый сон в тетради. 20 килограммов ручной клади, 9 граммов души, не больше. Последний такой. Мрачный такой, последний. Все они умерли от страха, ни от чего иного. Это было как рябь на воде в полдень, когда объявляли о грядущих налетах, когда писали на стенах «Бог не любит вас, и вам бы лучше заткнуться», когда призывали не поддаваться панике и пессимизму, призывавшие умерли в числе первых. Остались окна, заклеенные крест-накрест, памятник робкому сопротивлению. Остался ветер, раскачивающий качели в парке, избитый кадр, неожиданно обретший новую свежесть. Еще нет руин, здание целое, кое-где горит свет. Если бы ты был жив, удивился бы, насколько ничего не изменилось. Только нет машин, и вдоль улиц летят птицы и мусор. И осенние листья падают громче, чем мы привыкли. Этот день завершился. Этот прекрасный, пустой и звенящий день перед началом ночи. Спасибо.